Всем привет! Вы на канале World of Money Мир банкнот, с вами Артур. Продолжаю пополнять свою коллекцию банкнот. Получил такое вот письмо. Сбоку я уже вскрыл этот конверт. И сейчас посмотрим, что там внутри. Все упаковано в картон. Внутри файл с банкнотами, как и в предыдущем обзоре, банкноты Германии. Надену перчатки и посмотрим их по отдельности. Друзья, на этот раз я решил сделать краткий обзор по этому пополнению. То есть я не буду подробно останавливаться на каждой банкноте, описывать ее, а лишь вкратце покажу вам, что мне пришло. А потом я сделаю отдельный подробный обзор на каждую из банкнот. Целью моего канала является показать вам, как пополняется моя коллекция, делать обзоры на мои пополнения и как можно более подробно рассказать о каждой отдельно взятой банкноте. Как можно подробно описать лицевую и оборотную стороны банкноты, рассказать о том, что на ней изображено и почему. Также рассказать о защитных свойствах банкноты, определить ее номер по каталогам, рассмотреть ее разновидности и цены. А также, если это позволяет, посмотреть на нее в ультрафиолетовом свете. Если делать все это в одном видео, оно получается довольно длинным, что не совсем удобно. Поэтому я решил разделить обзоры распаковок от обзоров на сами банкноты. Я думаю, что так будет правильно, удобно и интересно. Итак, давайте вернемся к пополнению. Итак, первая банкнота моего сегодняшнего пополнения – это Германия, кайзеровская Германия, 20 марок 1910 года. Эмиссия Рейхсбанка Германской империи, тип 1910 года. Состояние банкноты уставшая. Она многое повидала в своей жизни, но она нечастая. И найти именно такую банкноту, а эта разновидность является нечастой, найти такую в хорошем состоянии не так просто. Но я ее брал в довесок и по очень хорошей цене, и поэтому не переживаю за ее состояние. Вот такая у нее лицевая сторона, текст на немецком, номинал и герб. Бумага без водяных знаков, но есть защитные волокна. А вот ее оборотная сторона, номинал и узоры. Обязательно будет подробный обзор на нее. Идем дальше. Следующая банкнота Германия, 50 марок. Это уже Веймарская республика, 1919 года. Послевоенный инфляционный выпуск Рейхсбанка 1918-19 годов. Лицевая сторона, текст на немецком, номинал и портрет девушки, аллегория Германии. Банкнота в очень хорошем состоянии, водяных знаков нет. Оборотная сторона, номинал и графические фигуры. Тоже будет подробный обзор на эту банкноту. И последняя банкнота сегодняшнего пополнения. Германия, Веймарская республика, 10 тысяч марок 1922 года. Банкнота очень большая. Вот так она выглядит в сравнении с предыдущими банкнотами. Это инфляционный выпуск 19 января 1922 года. Первый выпуск. Таких банкнот было выпущено 3 типа. Они очень похожи, но имеются различия как по изображениям, так и по размерам. Об этом я расскажу в более подробном обзоре на эту банкноту. Лицевая сторона. Текст, номинал и портрет молодого человека работы немецкого художника Альбрехта Дюрера. Бумага с водяными знаками, чередующиеся светлое и темное обозначение номинала. Состояние банкноты очень хорошее. Да, имеются небольшие перегибы, но в целом бодрая. Оборотная сторона, гербовый орел, номинал и узорные розетки.
У меня в коллекции теперь есть все 3 типа. Вот я могу сейчас вам показать. Вот это первый тип. Это второй тип, то, что я сегодня получил. А это последний, третий тип банкноты. Вот такое у меня было сегодня пополнение. На этом обзор подошел к концу. Всем большое спасибо за просмотр. От вас, друзья, всегда с большим удовольствием жду ваши лайки и комментарии. Не забывайте подписываться на мой канал. Всем желаю здоровья, добра, успехов и замечательных пополнений в коллекцию. До новых встреч!